Косяк у нас на объекте. Сейчас будем переделывать просто всю штукатурку в санузле. Пошла у нас трещина и местами начала бухтеть. Цементная штукатурка, как я ее не люблю, но все равно желательно использовать в санузлах в мокрых зонах именно ее. Очень она требовательная к подготовке, нежная и часто трещит. Вот у нас начала еще и бухтеть. А между тем сделана электрика и сделана черновая сантехника. Сейчас придется это все приделывать, конечно. Такие истории.